В работу поступила машина Kia Ceed 2013 года, пробег. Вот он. Вот такой стук у него. Если послушать. Человеку сказали менять, значит, получается, электроусилитель руля в сборе, но мы сейчас вскроем и посмотрим, что там за неисправность внутри него. Скорее всего, там звездочка резиновая развалилась. Уже машины такие делали, но у них бывают разные вот эти электрические части. Частично подразобрали. Вот такая картина. В принципе, стандартная. Сейчас поменяем вот эту пластиковую шестеренку, и все будет как на новой машине.